Доброе утро, это Веня в теме. Давайте посмотрим, чем порадует интернет нас сегодня. Ребят, отчего я не могу зайти на сайт Верховной Рады? А, нам же заблокировали все порно-сайты. Ну ладно, сегодня будет Верховной Рады. Поехали. О, а это интересно, послушайте. Американская инвестиционная компания спрогнозировала курс гривны на 2016-2017 года. Мировые СМИ уже отреагировали на этот прогноз. Согласно ее прогнозу, доллар будет стоить 27 гривен в 2016 году и 32 в 2017 году. И это только с 1 по 10 января. А вот когда на работу после праздников выйдут Гонтарева и Кабмин, падение гривны предсказать очень сложно. Да ну ладно. Тарас! Тарас! Слушай, тебе будет интересно. Бывший боксер и депутат Госдумы Николай Валуев станет ведущим детской программы «Спокойной ночи, малыши». Почему именно Валуев? Да потому что только Валуев может уложить ребенка. Причем с первого раза. Ну вот, теперь продажа подгузников в России увеличится в два раза. А просмотр «Спокойной ночи, малыши» будет выглядеть примерно так. <плес> <плес> так что через неделю в России появятся седые и выпивающие дети. Вы знаете, мне кажется, что Валуеву будет очень сложно. Ну, потому что интеллект Фили и Степашки ну, на уровень выше. <плес> Продолжаем. О, вот, послушайте. В Ялте открыли памятник отключению электроэнергии, которое произошло на полуострове во время энергетической блокады Крыма. Отмечается, что монумент изображает две лампы, сплетенные из металлических прутьев, с подсветкой. Также ожидается открытие памятников непостройки Керченского моста и отсутствию денег. Причем памятник отсутствию денег будет выглядеть примерно так. По задумке архитекторов подсветка на памятнике должна была светиться. Также, по идее, в Крыму должны были быть туристы и должны были индексировать пенсии. Открытие памятника хотели отметить в присутствии телекамер и журналистов. Но, зная, какие перебои со светом бывают в Крыму, я думаю, что открытие выглядело примерно так. Все. Самые свежие новости опять закончились. С вами был Вениамин Вигерчук. Увидимся завтра.